Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на месяц июнь для близнецов на 2020 год. Июнь 2020 года. Посмотрим, что ждет вас в этом месяце. Теперь достанем 3 карты на отношения, 3 карты на работу, 2 карты на финансы. В конце мы еще достанем обязательно совет, который карты вам дают. Итак, карта старшего аркана повешенный выпадает близнецам на месяц июнь. И карта говорит о том, что будут некоторые обстоятельства, которые будут вас стеснять, не давать полностью проявить то, что вы хотите. Либо, может быть, это какой-то подготовительный период у вас. Для кого-то это обучение, для кого-то это подготовка к какой-то работе, да, новому проекту. Для кого-то это анализ ситуации. Также карта может говорить об удаленной работе прямо из дома или работе, когда вся ответственность на нас. В общем, эта карта, она в принципе хорошая для того, чтобы работать в изоляции, брать на себя ответственность, да, или быть номером 1 в своем бизнесе. Но карта сложная для тех, кто, допустим, находится в какой-то нерешительности, да. Вот здесь вот может быть кто-то начнет запивать это алкоголем, да, либо там едой, может быть, заедать вот эти сложности свои. Также карта может говорить о том, что есть необходимость там побыть дома, полежать, может быть, если кто-то болеет, нужно выздоравливать, там попить лекарства и так далее. То есть карта такая неоднозначная. Но в то же время, если, допустим, вы хотите решить какой-то вопрос за границей, то хорошее время для того, чтобы там подавать заявки, какие-то документы. Может быть, еще в июне вы этот вопрос не решите, но в ближайшее время он разрешится. Так, что еще здесь у нас может быть? Знаете, какое-то... Либо вы сами что-то будете скрывать, либо от вас будет кто-то что-то скрывать, и вас это может беспокоить. Так, теперь первая треть месяца для близнецов выпадает карта старшего аркана Близнецы. Карта, которая говорит о том, что вам нужно будет принять какое-то решение важное. И, скорее всего, здесь медлить нельзя, нужно быстро действовать. И также это решение будет влиять на всю вашу жизнь. Скорее всего, здесь связано это решение будет с работой и с деньгами. Так. Да, работа, деньги, обучение. Вот эти вопросы нужно будет решать близнецам в самом начале месяца. Но так как карта у нас здесь старшего аркана, это значит, что у вас есть возможность опереться на высшие силы, на свою судьбу, да, она вам будет помогать. Карта, тем более, всегда говорит о том, что у вас есть поддержка, да, плечо какое-то рядом. И даже если вы в каком-то новом направлении идете, вы все равно будете чувствовать вот эту поддержку, да, то есть вам не так страшно будет. Но также карта может говорить о том, что придется сразу в 2 направлениях действовать. Может быть, одна работа у вас уже есть, и вы будете потихонечку развивать 2 направление. И дальше уже время покажет, либо вот так будет у вас 2 работы, 2 источника дохода, либо у вас что-то одно будет нужно выбрать. Также вот по этой карте очень часто бывает вмешательство в ваши отношения каких-то третьих лиц. Вот, поэтому карта предупреждает насчет этого, говорит о том, чтобы вы вообще не допускали даже других людей в свои отношения. Вот по 6 трефовой, вот я посмотрела дополнительно. Так, теперь у нас вторая часть месяца с 10 по 20 число. Здесь выпадает королева мечей. Карта говорит о том, что будут какие-то важные вопросы, связанные, может быть, с
судами, юридические какие-то вопросы можете решать, или, может быть, договариваться о чем-то с людьми, очень важные какие-то договоренности. Это могут быть сделки, да, по недвижимости или сделки купли-продажи любые. А здесь может быть ведение консультаций каких-то, может быть, если у вас работа связана с консультированием, то очень удачное время. В общем, эта карта всегда предполагает взаимоотношения, взаимные обязательства. Это всегда закон, это всегда печати, документы и так далее. То есть вот это важно становится близнецам на этой неделе. С чем это больше всего будет связано? Больше всего это будет связано с куплей-продажей, с коммерцией. Может быть, кто-то будет дело свое начинать. И это будет связано с работой, обучением. Да? Может быть, кто-то преподает, а кто-то учится. Следующая карта у нас это пятерка чаш. Карта, которая говорит о том, что кризис есть какой-то в эмоциональной сфере. Может быть, нужно будет мириться, допустим, со второй половинкой своей, да, или, может быть, какое-то происшествие между вами произошло, и вам очень сложно с этим смириться. Вы, допустим, что-то узнали, да, о своем партнере, и вам трудно это принять, простить и так далее. Может быть, событие какое-то. Давайте посмотрим, чего это больше всего касается. Это касается денег и работы. Может быть, есть какие-то сложности в деньгах, может быть, были какие-то потери или нет работы, да, допустим, задержки какие-то есть, и вы очень сильно по этому поводу можете переживать в конце месяца. Или, может быть, допустим, потратите на какие-то договоры, документы, сделки, да, деньги, и потом будет сложно вам и вашей семье, вашим близким это все переварить, да, то есть подождать, когда будет приход какой-то денег. Также карта связана очень часто с настроением, когда мы не принимаем себя, не принимаем ситуацию, не принимаем других людей и отказываемся смотреть вот в глаза реальности. То есть как-то трудно нам смириться с тем, что происходит. Да, что-то происходит в нашей жизни такое, что от нас не зависит. Вот пришло время, и все, и нельзя это отменить, и мы можем по этому поводу переживать. Кстати, для кого-то это может быть развод, одиночество, да? Для кого-то невозможность объединиться с тем человеком, который вам очень нравится. Для кого-то это вопросы, связанные, может быть, с невозможностью работать в таком же формате, как и раньше. То есть очень много здесь сложностей, но вот как бы кризис назрел, и здесь нужно это все решать, принимать сначала, да, а потом решать уже. Давайте посмотрим, что будет в отношениях у близнецов в июне месяце. Для тех, кто в поиске партнера, выпадает туз пиковый. Карта говорит о том, что у вас здесь есть возможность познакомиться, но, скорее всего, это будет инициатива с женской стороны, девушки, да. Здесь, скорее всего, мужчина не проявляет активность. Вот вы можете как-то затронуть чувства другого человека, можете его заинтересовать какой-то необычностью, да. Но вот как бы самое важное, что тут нужно знать близнецам, вот нужно в отношениях, вот при знакомстве вести себя как-то эмоционально, сочувствовать другому человеку, стараться его понять. Вот это может помочь вам сблизиться. А для тех, у кого есть пара, шестерка бубновая, карта говорит о том, что если у вас были сложности в отношениях, вот можно помириться. Причем, может быть, какой-то человек появится, который вас помирит. Человек, которого вы уважаете, может быть, там отец, допустим, да, одного из партнеров. Также карта может говорить о том, что у вас, если, допустим, были какие-то сложности в паре из-за того, что один из партнеров не работал, там не было денег, да, то здесь вот проблема решается. Также, ну, она, может быть, решается не так легко, то есть есть сложности, но в любом случае здесь разрешение будет, ну, хорошее, да, счастливое разрешение. Будут какие-то положительные результаты в ваших взаимоотношениях.
либо в делах, которые вы вместе ведете. Если это касается чего-то связанного с какими-то поездками, допустим, да, то есть, допустим, не было возможности вместе куда-то поехать, может получиться. Может быть, здесь какой-то выигрыш будет, счастливый случай для одного из партнеров, может быть, даже вот в работе, в деньгах. Может быть, какая-то скидка на обучение, да, для новой работы. Для тех, кто в ссоре, семерка червовая, карта говорит о том, что вы можете здесь помириться, если у вас есть уже семья, если есть дети, то обязательно помиритесь. Если же нет, то карта говорит о том, что вам нужно что-то важное понять. Вот вы не зря поссорились, у вас есть очень много общего, но, скорее всего, вы сейчас не совсем правильные требования предъявляете к партнеру. Может быть, даже и вы сами как-то неправильно действовали, да, нужно осознать свои ошибки. Также, может быть, вы обидели родственников своего партнера, или он обидел ваших родственников, или, может быть, он плохо себя чувствовал, да, может быть, эмоционально или физически, и не было, допустим, возможности ну, как следует следить за своими там эмоциями и так далее, да, и вот как бы на этом фоне могли поссориться. Поэтому карта говорит о том, что нужно просто осознать ситуацию, поговорить об этом очень как бы спокойно, да, и есть возможность тогда помириться. Если этот человек ваш, если же человек вам не подходит, то лучше тогда вообще отпустить, потому что вот здесь вот карта, вот это кармическая, то есть, может быть, это вообще не ваш человек по судьбе. Для тех, кто для работы, посмотрим, для тех, кто в поиске работы, девятка трефовая, карта говорит о том, что вы можете получить должность хорошую, вы можете получить работу по профессии, но когда вы придете в коллектив, вас, скорее всего, там не совсем легко примут, да, может быть, будут проверять как-то, может быть, будут трудности какие-то в отношениях, нужно обратить внимание на это, подготовить себя. А для тех, у кого есть работа, уже сейчас, вот смотрите, у вас здесь какие-то перемены, либо есть какая-то неопределенность до сих пор, да, вот что с этой работой у вас будет. Либо вы уходите с работы и ищете другую, либо уходите в свободное предпринимательство. Но в любом случае здесь какой-то поступок такой очень резкий есть. Самое главное здесь не повести себя как-то необдуманно с начальством, да, чтобы не было увольнения. То есть нужно как-то очень мудро себя вести. Если же вы решили уйти с работы, поменять, то это замечательное время для того, чтобы как раз начать новую работу. Тем более по главной карте вот здесь может быть что-то связанное с интернетом, либо может быть свое дело какое-то можете организовать с помощью сетей, с помощью интернета. Так, что еще может быть? Кстати, если вы ищете работу, связанную с новыми технологиями или с эзотерикой, если у вас работа, связанная с интернетом, то тогда вот удачное время для того, чтобы ее менять. Все остальное – это уже проблема. Потому что там может быть, наоборот, ну, как бы негативный результат. То есть с одной работы уйдете, а другую трудно найти. Так, теперь для тех, у кого свое дело. Валет червовый. Карта говорит о том, что, возможно, у вас здесь заключение каких-то новых контрактов. Или, может быть, вы объединяетесь там, в семейный бизнес, допустим. Либо объединяете свой бизнес с другом, да, с подругой. Но вообще карта очень хорошая. У вас как хорошее окружение в бизнесе. Есть люди, на которых вы можете положиться, которым можете доверять. Может появиться такой человек, может, вы давно его искали, да, человека, партнера хорошего. И вот может такой человек появиться. Так, что еще здесь? Может быть, в бизнесе вы будете чувствовать себя как дома, будете обо всех заботиться, о клиентах будете заботиться, как о родных людях, да, то есть все вам здесь очень нравится, все идет как надо. Деньги посмотрим. Для тех, кто на зарплате,
карта говорит о том, что у вас, скорее всего, пока что может быть какая-то неправильная информация о зарплате. В общем, знаете, как какие-то домыслы, да, могут быть, какие-то неясности. Также ваша зарплата может быть сдельная, то есть полностью зависеть от того, сколько вы там звонков совершите или сколько договоров заключите или еще что-то такое, да, вот, то есть здесь вот именно от вас зависит зарплата. Для тех, у кого свое дело, восьмерка пиковая говорит о том, что вы, скорее всего, будете расширять здесь свое дело и охватывать как можно большее количество клиентов, и, естественно, деньги к вам будут приходить от них. Чем больше у вас клиентов, тем больше денег. Вот нужно заняться как раз именно расширением клиентской базы. Вот именно от этого зависят деньги. Если это будет удачно в месяце в этом, то будут деньги. Если будет мало в этом направлении сделано, то меньше денег будет. Но вообще все равно здесь как бы доход из нескольких источников. Может быть, даже деньги будут приходить вообще со всего мира, со всего света, да, допустим, там на карту, через интернет и так далее. Кстати, может быть, вы будете как-то сеть какую-то свою организовывать, и с этой сети будут приходить к вам средства. Или, может быть, это группа какая-то, которую вы создали в сети, тоже это может увеличить ваш доход. Давайте посмотрим, что карты посоветуют на месяц. Дама червовая. Карта говорит о том, что нужно ждать каких-то изменений в вашем доме. Изменений в ваших отношениях с партнером. Может быть, кто-то приедет, кто-то уедет. Может быть, у кого-то рождение ребенка, да, у кого-то просто приход каких-то новых возможностей. Но в любом случае здесь улучшение. Нужно надеяться на лучшее, на то, что будет лучше не только вам, но и вашим близким. Друзья, желаю прекрасного месяца, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось. Всего вам доброго, до новых встреч.